поступило сообщение о том, что по улице Гайдара в квартире обнаружен труп женщины 1936 года рождения. Выездом в следственной оперативной группы на место происшествия было установлено, что женщина скачалась от многочисленных ножевых ранений. Обстановка в квартире была нарушена. В ходе проведения следственно-розыскных мероприятий совместно с прокуратурой Малиновского района был задержан преступник, житель города Одессы 1983 года рождения, ранее осудимый за незаконный оборот наркотиков. У последнего были обнаружены и изъяты вещественные доказательства, которые он похитил при совершении убийства. Задержанному объявлено о подозрении в совершении преступления умышленное убийство. Избрано мера пресечения. За убийство. Убийство кого? Каким образом вы совершили? Пожилой женщине. Пошел в квартиру, нанес бабушке несколько ударов в шею ножом. Развернулся и ушел с квартиры. В Блядки в был, В Блядки был в КПЗ, оттуда привезли сразу сюда, на, на пятый кварт. Вот общего режима поля. Да, в Луганской области город. кому-то потом... О, ну, не один же. Здание сама старая. А для чего это?

У меня есть, я надела... По этому телефону позвонить, ему не возьму... Нет степени. Не я выйду на Я в Малиновском.

なんでしょうね。 Сегодня украинская русалочка. У И... меня такой же мечты. Я знаю, что мне не поможет. Я говорю, все в жизни можно перепрыгнуть, перерешать, все можно исправить, было бы желание. Главное, чтобы ты видела. И я складываю все, что взрываю, и я открываю. Субтитры сделал DimaTorzok

Лице, мы видим, насколько мы еще не цивилизованы, к сожалению. Я понимаю ваши обиды, ваши обиды детства. И эти обиды, они до сих пор у нас, к сожалению. К сожалению.